Второй выпуск нашей программы мы решили посвятить знаку 4.2, но не действующему знаку, а устаревшему. Наши журналисты пообщались с водителями и узнали, знают ли они, что такого знака в правилах дорожного движения не существует. Здравствуйте, проект Дорожный контроль Одессы. Дорожный контроль Одессы. Дорожный контроль Одессы. В процессе беседы выяснилось, что ни один из водителей не знал об изменениях в правилах дорожного движения. Этим-то и пользуются неблагочестивые инспектора ГАИ, которые штрафуют за невыполнение водителями требований несуществующего знака. К нам в редакцию поступало много жалоб на подобные попытки инспекторов. Но на этом дело не закончилось. Инструктор, который сам учит молодое поколение, поначалу даже не понял, о чем идет разговор. Не действует. Так вы же инструктор, вы мне скажете, что не действует? Не, не пишет, Знак, ч... Знак 4.2. 2 Как выглядит? Да. Сейчас я вам покажу. Дорожный контроль детства, чтобы вы не переживали. Смотрите. Знак 4.2, вот, нововведение. Он должен выглядеть вот так вот. Да. Новый знак уже не действительный, так что вы можете свободно, поворачивать, свободно налево. поворачивать налево. Свободно поворачивать. А там вот стоят ребята иногда, частенько, и очень часто ловят этот знак. А вам удачи, не нарушайте. Всего доброго. Для того, чтобы разобраться, что же все-таки происходит... Мы направляемся в городское управление ГАИ. Первым на наши вопросы решил ответить майор Котюба. Данный знак э, изменен с прошлого года, апреля месяца. То есть, как бы, согласно правилам дорожного движения, тот знак уже не действует. Во-первых, момент обследования сейчас улицы идет, у нас будет все проведено, все знаки эти будут обновлены. Mm -hmm. Если даже есть какие-то знаки, там, не соответствующие ГОСТу, вы имеете в виду? Ну, получается, не соответ... они ГОСТу, возможно, и соответствуют, но они не соответствуют правилам дорожного движения. То есть правила дорожного движения, если водитель, допустим, только сегодня получает правила... Ну, права... вы имеете в виду предписывающие знаки на квадратных да. этих самых да. стоят? Если у вас есть информация, где такие знаки установлены, пожалуйста, письменно обратитесь. Мы сейчас и собираем. А еще у меня указаны адреса, где это установлено, и мы будем это демонтировать и устанавливать. А, все, замечательно. Еще вопрос, допустим, от от, вас как к специалисту, да. специалисту. Если висит знак все-таки старого образца, а новые правила дорожного движения указывают, что этот знак э, видоизменен. Ну в комментариях, комментариях что написано? Вы милиции... читали комментарии, да? Да, мы читали, я говорю, вот знак указан так. Это Но движение только в одном Работники милиции сейчас в основном работают по профилактике движения. Навряд ли вы встретите сотрудника да. милиции, работника ГИ, который будет привзято относиться, допустим, если Но есть нарушение, старший, которое вы, не вызывает вы аварийную ситуацию. Вы сейчас старший, не вы... те задачи. Я и, помню. Ну, то есть сейчас преследуется профилактическая беседа про с на В первую очередь, да. Спасибо большое. Да. Да. Вот здесь написано четко, какой знак должен быть. Да. Здесь другого знака нет. Вот угу. Какие, Какие еще могут то быть? То есть следует Какие дорожного Какие, дорожного могут, дорожного быть? Дорожного Какие да. могут быть? Вот есть правила дорожного движения. Ну, у нас в городе пока только один заменен, это то, что мы знаем, только единственное видели это, во-первых. Во-вторых, есть такие улицы, как Пироговская, Стренефонтанская, Артиллерийский переулок, и Артиллерийская и Водопроводная, где эти знаки ну, создают опасность. Человек, зная, что знак не действует, будет поворачивать налево, там движение очень интенсивное. По поводу замены госнаменных знаков, а поднимитесь на второй этаж. Пожалуйста. СМЭП, да? СМЭП, да. Смэп, да? да, да. Я понял. Да. Хорошо. Спасибо. Хорошо. Контролируем, правильно? Спасибо, спасибо что, до свидания. А вот вы сейчас обращались в Сертанспирс. Да. С ну, наверное, это правильный путь. Они сказать? сказали, Нет. они только контролируют замены, они не занимаются и направили нас австралий. Дело в том, что они контролируют все. Не только э, поведение по водителей, а в том все, числе понял, и применение да. дорожных знаков. Mm -hmm. Поэтому, может быть, вам не полную информацию дали. Касательно применения дорожных знаков, их установки и дислокации, это тоже контролируют они. На подождите, Еще так. такой вопрос. Вам Домброван или кто-нибудь? Да. Говорил о том, что существует два вида документов в отношении Нет. дорожных знаков. А я почему это не он, он говорил? не говорил? Если Потому что так он говорите. хотел, наверное, с себя снять ответственность. А похоже, да. вам получилось у него. Если вы четыре человека пришли сюда и говорите, да, изменяйте все. Значит, правила правилах дорожного движения действительно вот эти новые дорожные знаки. А в гости, который устанавливается, если вы знаете, что есть гости, там старый. Там старый. Вот что нам делать? Мам, как с ну, ДСТУ у нас вышестоящий ставящий... выше нормативный ракурс значит Правильно, правильно. А ДСТУ а а дем... не такое больше. Оно как раз регламентирует правила применения и установки дорожных. Не, но там есть движение. Скорее регламентирует правила поведения на дорогах вот, понимаете. И дело в том, что вот вы как бы, ну как автолюбитель или там участники дорожного движения должны руководствоваться новыми правилами, а мы как эксплуатационщики, которые устанавливают технические средства, должны руководствоваться требованиями ДСТУ. Поэтому вот этот вопрос, уже я вам ну, никак не могу на него дать ответ. Сейчас вышло то, что в 2011 году введены вот эти вот новые дорожные знаки и нужно сразу было попутно сделать изменения в ГОСТ. Да. До чего не сделано и на сегодняшний день, вот 2014 год уже на улице. А у нас получается вот такая коллизия. Подводя итог, ситуация более чем парадоксальная. Фактически подполковник милиции Домброван Александр Михайлович разрешил не соблюдать требования устаревших знаков, мотивируя свое решение следующим. Вот здесь написано четко, какой знак должен быть. В коммунальном предприятии СМЭП, в свою очередь, не согласны с мнением работника ГИ, заявляя, что для них первостепенным для исполнения является ГОСТ. Но рекомендации для водителя по-прежнему остаются неутешительными. Вот здесь написано четко, какой знак должен быть. Мнение дорожного контроля Одесса сходится со словами подполковника. Вот здесь написано четко, какой знак должен быть. В следующей передаче мы проанализируем знаки 5.16, 5.17, 5.18. Направление движения по полосам.